Мы пока не решаем судьбу района, а мы, в принципе, я так думаю, многие со мной согласятся, что мы хотим поднять вопрос, чтобы люди, которые живут в районе, в непорусском районе, приняли участие в самоуправлении самого Непорусского района. Вот. В связи с этим я их пригласил, будем говорить, и ну, тоже согласился сына и тоже, в принципе, о том, что необходимо какие-то действия производить. Поэтому у меня, продолжая то, что я рассказываю, значит, речь идет о том, что мы таким образом создаем, будем говорить, инициирование снизу движения по созданию территориальной громады, которая даст возможность, даст возможность поднять и действительно передать территориальной громады право решать те наболевшие вопросы, которые по воле, неволе властных или других структур не решаются в том объеме, который необходим действительно для людей. Поэтому значит, я бы предложил таким образом, чтобы в общем-то, высказались люди, которые здесь собрались, насколько это действительно ну, свой взгляд, свое, свое понимание это всего раз. Второй момент. Я обещал, что будет возможность для вовлечения людей значит, предоставить организации, которые существуют в районе. То есть я, у меня есть эти материалы. Второе. И третье. Я хотел бы, чтобы... Мы тогда э, разбили, э, если будет принято решение, нам необходимо будет организовать это все-таки следующим образом. В Днепровском районе существуют э, так называемые микрорайоны. И вот именно по этим микрорайонам мы бы организовали группу, которые бы начали дальше с привлечением общественных организаций, то есть тех людей, которые существуют э, в районе, начинали как бы привлекать и принимать решения все-таки, в которые бы, ну проводили бы те решения, которые, в общем-то, будут приняты на совместном заседании у нас мест представителей местной общественности. Больше всего я скажу следующее, что это не так легко. Я сталкивался с со созданием ОСН на Никольской Слободской. Я вам скажу, что это достаточно именно в организационном вопросе достаточно сложный момент, потому что люди сегодня на сегодняшний день дезориентированы, немножко расстроены и немножко у них существует присущая оплата. Поэтому исходя из того, что у нас есть, вот, у нас сегодня повестка, у нас как бы принята. Да? у повестки дня, мы всегда начинаем наше заседание институтной группы, я бы предложил повестку дня сегодня обсуждение вопроса о создании территориальной громады Днепровского района. То есть сюда входит, насколько это нужно, насколько это необходимо действительно под Днепровскому району. Вот. Поэтому я, пожалуйста, если... Кто, кто будет а, можно вопрос? Да. А скажите, пожалуйста, каким образом территориальная громада поможет решить вопрос с кооперативом Днепровский? Ну, территориальная громада, если брать э, по Конституции, 140 143 статью Конституции, то территориальные громады переходят в права по непосредственно распоряжениям имущества и он говорит, земной и другими объектами. То есть э, на сегодняшний день есть возможность все-таки вернуться к 91 году, когда территориальная громада в общем-то была создана, создавалась. Вот. И я имею в виду, когда переходной этап был от Советского Союза к вот, независимой Республики Украины. Вот. То есть, приобретая это все, мы, в принципе, на сегодняшний день разрушения, которые, думаю, ну, произошли, коммунальной собственности, а это собственность нас граждан, вот, есть возможность все-таки правовыми да, путями решить вопрос о том, что, допустим, земля, на которой стоит кооператив Днепровский, должна приниматься учеты о переходе членов кооператива да, с учетом мнений и интересов граждан, живущих в микрорайоне. То есть, когда будет самоуправление действительно не на бумаге, не на каких-то отвлеченных темах, а действительно существовать в реалии, то оно и будет решаться таким образом. То есть я считаю, тогда территориальная громада будет принимать решение, кто здесь будет находиться эпицентр, или здесь все-таки будет находиться парк. А если стоянка будет мешать жителям, то они скажут отодвинуть, а здесь будет находиться парк, который будет людям возможность прогуливаться. В таком аспекте. Mm -hmm. Все правильно. Вопрос только есть главный вопрос. По законодательной базе, может я ошибаюсь, но вряд ли я ошибаюсь, у нас существует понятие громада места, села, селища и так далее. У нас не существует понятия громада района и так далее. Вот в чем вопрос. Поэтому тут надо посмотреть, что мы будем создавать. Есть понятие районе рады, представительские органы, условно скажем, громадскости. Дальше есть понятие законодательное, органы самоорганизации населения. Понятно, это комитеты там домовые начинают и, и так далее. То есть надо разобраться, есть ли такое понятие. По-моему, такого понятия нет. Хотя я могу ошибаться. Района. Поэтому надо подумать, что мы будем создавать для А то, что создавать, это в принципе идея хорошая. Это вернуть, вернуть, по большому счету, самоуправление киевлянам. Да, согласно закону про самоуправление и согласно распоряжению Киевсовета утверждение устава. Там предусмотрены территориальные громады, в том числе и район. В, в статуте города в статуте города Киева и самоуправление Про самоуправление вы имеете в виду закон? Да. Там, да. Да. В да. Есть. И там предусмотрены такие вещи, как территориальные громады, районы. Поэтому в этом отношении. Оно есть, Нет возможность, факт. возможность не факт. Вот я само... давно не читал. Не, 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 есть, давно... Есть, есть, да? Я сегодня читали, Смотри. Поэтому ситуация дает возможность действительно создать Другое, Я с вами полностью согласен о том, что форму самоуправления необходимо обсудить и необходимо выбрать ту самую, которая действительно будет отвечать коммунальной базе. Не только. Наша задача первая – это то, что мы можем приобрести возможность э, не только э, говорить, но мы и должны привести возможность влиять на ситуацию. Это возможно только в одном случае, когда за будь то форма самоуправления населения, будь то форма каких-то других организационных самоуправлений будет возможность э, иметь право влиять на ситуацию. То есть должна быть у громады территориальной э, возможность э, принести ответственность, а принуждение. Вот только тогда в случае это даст возможность действительно территориальной громады приобрести действительно не только инициативу, но и утвердить свое право. Если не будет принуждения, принуждение в данном случае сейчас может выступать только закон. То есть тогда в этом случае, если почему территориальная громада, мы получаем возможность приобретения права через законодательство да? и принуждение, действия о том, чтобы решения территориальной громады были на уровне закона. Вот именно. Потому что если это может остаться на уровне говориния, то есть это инициативная группа какая-то или еще что-то, она заканчивается, мы поговорили и все. Но мы не сможем никого принудить к выполнению наших решений. Это самая большая беда сейчас. Потому что вот, допустим, сейчас мы столкнулись с проблемой непосредственно здесь. Громада решила не выполнять просто, как говорится, ну, безумных решений э, власти. Я не говорю э, там, э, органов, органов власти. Почему? Потому что... Э, вопросы достаточно спорные, вопросы достаточно влияют на мнение громады. И сейчас, допустим, власть в лице Совета пользуется своим будем говорить, властными полномочиями принуждения. Да? Они принимают сюда прокуратуру, исполнительную службу. На основании этого суды обращаются. И суды говорят о том, что на сегодняшний день представители киевской власти являются представителями органов самоуправления. И, и, и. Но киевская власть, представители, это, к сожалению, не влияют и заинтересованы своих каких-то интересах. Они не представляют действительно в том ракурсе всех представлений наших интересов. Поэтому есть вопросы по этому. А именно создание территориальной громады на снизу, я считаю, даст возможности действительно э, получить те э, влияния, принуждения, которые необходимы для исполнения и выполнения решений территориальной громады скажите, пожалуйста, на прошлом собрании было сказано о том, что вы приготовите какую-то последовательность э, или объясните всем присутствующим, что такое территориальная аромада, какая последовательность ее и создание там и так далее. Вы можете что-то уже сказать потом? Я просто... в письменном Я просто... виде? В письменном ага. письменном виде есть, вот, а так, если схематически можно как-то, как-то, ну записаны. вот, скажем, присутствующим не читая текста сейчас, пока, С если да. можно, да значит, создается следующим образом. Создаются домовые комитеты. То есть это первичная организация любой территориальной громады. Вот. Первичная организация, домовой комитет принимает решение о делегировании и уполномачивает лицо представлять интерес этого домового комитета на собраний или конференции в микрорайон э, с повесткой дня которая будет выписана и которая утверждает но обычно это в общем-то если брать э, домовой комитет идет микрорайон, а потом идет районный то есть они утверждают людей, утверждают делегатов которые будут представлять их интересы на непосредственно районном уже уровне э, утверждается состав э, представителей от э, района, которые будут представлять интересы непосредственно в Киевсовете. И также э, они уполномачиваются для подготовки решений взаимоотношений непосредственно по принятию уставов, принятию предложений и регистрации вот, этого. Там же утверждается устав, утверждается положение о территориальной громаде, ну, в основном это сейчас устав, и какие органы будут создаваться. То есть такая вот схематика самая обычная, Мне еще там сложного. И вопрос снизов, как, как, вы видите вопрос появления территориальной громады снизов? снизу или как? Снизу это домовые комитеты. В каждом доме создаются домовые комитеты. Увлекаются людей 360 тысяч, необходимо где-то порядка 190-200 тысяч, которые должны будут организовать э, свои подписи, организовать э, полномат, что они и доверяют действия по созданию территориальной грамоты группы лиц, которые разрабатывают устав, разрабатывают документы и создают все необходимые действия. Вопрос. Я, насколько помню, значит, домовые комитеты, квартальные, уличные, микрорайоны, оно подходит под закон про органы самоорганизации населения. Вы говорите о глобальном проекте территориальной громады. Для того, чтобы создать такой орган действующий, я думаю, что, вы, как вы говорите, снизу работу, то все-таки и надо, очевидно, начинать создавать ОСН для того чтобы потом претендовать на такую форму как территориальная громада. всякая инициатива она полезна и мы на общем собрании думаю также будем рассматривать ваше предложение я являюсь представителем общественного координационного совета по защите конституционных прав и свобод жители Днепровском районе, где входят три народных депутата, которые были избраны в Днепровском районе. Это Андрей Ильенко, Ксения Ляпина и Виктор Чубак. Поэтому, если вы хотите иметь поддержку, мы готовы вас поддержать, допустим, в ваших начинаниях. Единственное, хотелось бы все-таки, чтобы четкость была но ну, вашего подхода, чтобы вы четко тоже понимали. Если вы работаете снизу, и это не заполитизированный какой-то ну, как бы проект, то вопросов нет, мы будем способствовать. Единственное предложение к вам все-таки организовывать, если вы говорите домовые комитеты, оттуда начать, то это опять же согласно законодательству, которому мы, вы призываете всех, правильно? Поэтому, а здесь как раз закон органов саморазовательской населения. Поэтому вот это мои такие видения и предложения. как ваше Круглят Михаил Суренович. Михаил Суренович, значит, ну, я Чумаку Виктору Васильевичу передал ну, то, что у нас здесь есть, вот с пояснительной запиской, они у него есть. То есть я ему передавал по этим вопросам, я его собирал, как он мне сказал предложение, я ему взял передал вопросы нет mm -hmm. uh, вопрос uh, формы то есть самоуправление органы самоуправления населения это форма да как его наполнять я не возражаю против наполнения формы самоуправления населения uh, я не возражаю ее наполнять другой будет какой-либо формой да я речь не об этом я говорю о другом о том что в моем понимании да как юриста как адвоката на сегодняшний день любая такая структура должна иметь э, властные будем говорить, полномочия по принуждению выполнения каких-то своих решений. Орган самоуправления населения, э, органы власти уполномачивают или дают какие-то частичные полномочия для принятия решений. То есть они, допустим, говорят, вот вы будете там, допустим, проводить какие-то действия, под это они закладывают в бюджет средства и дают возможность органам самоуправления населения таким образом как бы участвовать в этом всем, будем говорить, управлении. Территориальная громада, она принимает самоуправление, да? не получая, вот, будем говорить, ей не делегируя, она получает конституционным путем. Вот для меня понятие о том, что почему территориальная громада. Потому что орган самоуправления населения, может влиять, допустим... У нас почему возникла эта проблема? Потому что орган самоуправления населения, создав здесь, он не сможет влиять на решение вопроса по земле. Не может. Потому что он не уполномочен будет под Киев совета принять решение. Территориальная громада принимает решение. Потому что территориальная громада открывается, счет. открывается отдельная она получает возможности управления как бы органами все понимаете? то есть она создает в рамках закона в рамках конституции но она получает право влиять на ситуацию в других вопросах я не вижу то есть вы думаете что плане... без решения Киевсовета вы примете решение на выделение земельного участка то есть решение киевского можно принимать решение о том что оператив проски пока не будет решены вопросы о, будем говорить с учетом мнения населения, да, он не будет просто вытеснен в никуда, э, стоят эти машины, и э, э, будем говорить, интересы людей будут соблюдены, понимаете? То есть <coughs> я через территориальную громаду вижу возможность сохранения баланса интересов людей, капитала, власти. Вот я вот так вот для меня понятия, понимаете? Но опять же, территориальная громада, вы понимаете? как можно сейчас привлечь весь район и создать такую форму и инструмент для достижения цели, о которой вы говорите. Можно, можно. Можно, можно я сейчас. слово. Да, если можно, я вот здесь вот да, Считаю себя не случайным человеком в этом окружении, вот среди активных киевлян. Вот. И э, считаю себя достаточно человеком с, опыта, э, с опытом самоорганизации населения. Значит, ситуация такая, что мы должны четко формулировать и само название органа, который создаем. Не самоуправление, а самоорганизация. Это разные вещи. Есть закон про самоврядувание, э, есть закон про э, самоорганиза об органах самоорганизации населения. Значит, наша задача для того, чтобы отстоять этот э, кооператив Дарницкий, люди должны осознать, что они коллектив, что они громада, что они могут, имеют полное право на эту территорию, начиная с 1991 -го года. И за это все время, с 1991 -го года, у них незаконно, не в конституционный способ отобрали эту территорию земли. То, что были своего рода значит, нарушения и не было узаконена земля даже под тот кооператив, вот за это приходится отвечать тем людям, которые руководили им. И сейчас на фоне самоорганизации должны появиться те люди, которым, прежде всего, киевляне поверят. Должно быть не заангажировано это направление, должно быть не политизировано. И настолько просто и доходчиво, чтобы люди поняли, что то, что это создается, это будет крайне новое, это будет позитивное, и оно будет, решаться, будет решать их проблемы. Значит, если мы говорим о создании территориальной громады, она возможна, создание ее возможно только, когда соберутся представители локальных территорий и заявят свою позицию, и заявят свое желание создать эту территориальную громаду как юридическое лицо. Значит, вы правильно задали, Олег, Олег, вопрос о том, есть ли законодательно право на территориальную громаду. Оно идет в соответствии с нормой Конституции 133 статьей статьи Конституции про территориально, значит, административно-территориальный подел Украины, який складається из сел, селищ, районов, нет, мест, мест значит, у местах. У нас город имеет районы, значит, естественно, и должны быть территориальные громады районов. Все это время, вы представляете, у нас были созданы районные советы, районные э, исполкомы, а территориальных громад не было юридически закреплено. То есть люди не ощущали себя собственниками земли, на которой живут и я являюсь, и как и вы каждый, и являюсь членом территориальной громады города Киева, вы не чувствовали себя собственником земли, там, тех же самых, скажем, Святошина на Русановских садах, или я. Мы должны осознавать, что это наше, что это родное. Значит, для того, чтобы территориальную громаду создавать, надо обязательно поддержать те инициативные группы, которые создали ОСН. Которые уже действуют И людям надо донести до сведения Что, что бы они могли сделать с этим ОСН. То что он недеятельный То что там люди пенсионного возраста И смотрят на позицию депутата Какого-либо И только выполняют его указания Может быть и это приведет к тому Что люди осознают и переизберут ОСН Или действительно пройдет такая ротация Или реформация Или может быть даже на отдельных районах Революция Значит, нам очень повезло, буквально вчера, э, значит, ВГО, Ассоциация сприяния самоорганизации населения, выдала такой простой, доступный, э, доступную схему создания ОСН. Значит, мы, э, орган самоорганизации населения, э, комитета микрорайона Комсомольский, мы его назвали «Пробуждение», дошли уже до последней стадии. Я могу вам в деталях рассказать, какие сложности, почему э, ОСН достаточно сложно создается, э, создавался, скажем, в Никольской Слободе там, или еще где. Потому что подключаются силы, которые не заинтересованы в появлении, э, появлении действительно демократичных, прозрачных э, и так далее. У нас у каждого есть, и вы можете там порезать э, это самое, и все это будет... Э, Значит, только при наличии вот этих вот сначала созданных ОСН, я не знаю, сколько их, если вот кто-то, я слышала такую точку зрения, что 10 микрорайонов в районе у нас существует. достаточно неплохо тут работает. Вот. Сколько И... у нас на территории, где ну, просто в районе поделено или разделено уже вот этих э, участков, 10, где можно создать ОСН. Есть кого -то в вот, этом да. случае, Александр один из раз, говорю, развитых районов по этим ОСН в Днепроске. Да, Если смотрите. это нужно, информацию это мы возьмем. Это в первую очередь ну, нужно. знать, сколько. Это. это уже готовые структуры, готовые, ничего надо придумывать. Это будет их 10, 12. Там, я думаю, даже есть люди, что уже пытаются создать ОСН. И они, я думаю, что создали уже возможно. Какую-то группу людей. И на основании вот этого двигаться дальше. Ну, то есть на сегодняшний день я точно знаю. Есть Русановские офисы. Ну так вот мы Раз, говорили в прошлом. Березнуки. больско Два. Два железобетонных есть, которые даже уже принимают решение, как вы говорите. Голунацкая, да площадь. Четыре. Мы про СМ не говорили. Мы говорили про общественные организации. Я взял список общественных понимаете, организаций. Понимаете, общественные организации общественные, и ОСМ. Общественные, сами. конечно, это Направдая, разные. Это работы разные. Нет, нет, не, Я вот. не об этом. Я говорю, что я в прошлый раз говорил, что я принесу список общественных А вы принесли список общественных Сколько там их? Здесь 132. это, Значит, это вы взяли те, которые... Зарегистрированы. Да, не, не, то, что. 137, брали участие в создании 137, да. Громадской Рады, наверное. Да, например. Но это далеко не все. Не, ну, это не все. То, что я, у меня то, что есть. Я... А Смотрите. какую роль будут играть общественные организации? В этом? Только распространение идеи, консолидации общества вокруг этой идеи. Прости, э... да, да, да. Смотрите, ну, э, это одна из, э, из моментов. Второй момент, я считаю, что весь микрорайон разделен у нас... Э, вернее, в каждом микрорайоне необходимо вот это организационный вопрос, который надо. при каждом микрорайоне существует выделить, допустим, Паниколька там уже понятно, там есть ОСН на Русановке есть ОСН то есть у нас вычленяются сразу те, где уже созданы, у вас есть ОСН, да, остается незакрытые какие-то микрорайоны а вот в основном микрорайоны это ЖЭКи, которые есть Но там же действует или общественная организация либо инициативные группы, то есть вот на них надо выходить подтягивать тогда, работать с ними, закреплять кого-то, либо они вливаются то же самое. То есть, и мы таким образом выходим на какое-то, будем говорить, организационное начало. После этого у нас выдается возможность распространения идей, ее непосредственно потом отшлифовывают для того, чтобы провести массовый выброс информационный на людей, которые заинтересованы и действительно убедить людей, что это необходимо, что это надо. То есть, а с, давайте стать для хозяином. начала все-таки информационно надо сразу сообщить, что хотим. Не надо вот ждать, э, двигать там каких-то своих, не своих, там эта самая речь говорю... идет. Нет, нет, нет. Информационно должны вот послушайте, сразу послушайте, знать, что, что создается. У вот у нас вот, это... да? вот смотрите, у нас вот эта бумага, которая 130 человек, вот я вам читаю. Значит, там э, Петревка ⁇ это заход жены организации женщины за мужчин, значит, мужики за любители э, пива. Нам yeah. не нужны с so, правой руки. Мы можем опереться и поставить железобетонную себе мету только у осяновской организации, у них направленность работы такая же будет, как у и конституционные права. So, вот это самое главное Вот эти организации мы можем растянуть к нам, как помощь, если кто-то пойдет мы в принципе тогда отбрасываем такие низкие группы. Ну, Нет, мы а не как будем отбрасывать, пока не просто. Поэтому я считаю, что нужно идти как можно шире путем, привлекая. Опираясь на ОСН, есть общественные организации, с которыми могут участвовать. Тут же их надо привлекать. Потому что там могут быть находиться люди, которые действительно ну, активные позиции. Они могут войти в ОСН, так как члены, или, -то, например, в самих членах, или реагировать откуда-то. Но основная масса, еще раз может быть ОСН. Посмотрите, поделиться опытом. ОСН. Значит, смотрите, вот ситуация такая, вернее, кооперативы не...